Мир Мирхольд, гениальный театральный режиссер, создатель э, театра биомеханики. Его называли «Сатаной театра». Человек, который говорил «Я могу поставить все, включая телефонный справочник, и это будет гениально». Мирхольд очень любил свою жену Зинаиду Райх. А, ну и кажется по мемуарам современников, что кроме него Зинаиду Райх не любил никто. Про нее говорили, что актриса ее сделала два, два человека – ее муж и портной, который умудрился разделить ее жопу на две половины после спектакля и газеты писали «Плохо играла Райх». Это очевидно всем, кроме Мирхульда. Но иногда и Мирхульда это было очевидно, когда он спрашивал, прогуливался с Марингофом и говорит ему, «Анатолий Борисович, как вы думаете, она станет великой актрисой?» «Кто?» – спрашивал циничный Марингов. «Зиночка». Почему актрисой? Почему не создателем лампочки? На что, помедлив, Мирхольд уже говорил, к черту талант. Главное, кто муж? Главное, муж Мирхольд на что добавлял Марингов. И ну, умственно отсталая публика. Райх же была изначально женой Есенина, и, как и всех своих жен, он ее презирал. Но, пожалуй, ей посвятил самые честные, лиричные, самые такие трогательные стихи, хотя относился к ней очень по-свински. И Мейерхольд пришел к Есенину и говорит, у меня к вам очень серьезный разговор. Ну, Есенин всегда, когда ему такое говорили, всегда начинал валять дурака. Он так и начал чесать подбородок. И Мирхольд ему говорит, я влюблен в вашу жену. Я знаю, вы давно не живете вместе. Есенин, его перебивая, говорил, а что это у меня на подбородке? Такое? Это не прыщик ли? Не прыщик ли? Великий режиссер продолжал, дайте, пожалуйста, развод. Мы хотим быть счастливы, мы хотим быть вместе. Не прыщик ли? Не прыщик ли? Пожалуйста, что вы нам скажете, Есенин? Я думаю, мне сифилис говорил Есенин. И сидел, скрипел зубами, Мирхольд ничего не мог сделать. Мирхольд актерам рассказывал о, о философском замысле своего Гамлета. И он несколько часов подробно описывал каждую сцену, каждый момент, каждого все-все-все описывал. В конце говорит, есть ли у вас вопросы? И по залу такой шепоток, все не могут понять, кое-чего не хватает. Он говорит, неужели я что-то упустил? Да-да, ему говорят, а как же монолог Гамлета? Как будет решен монолог Гамлета? То есть вы рассказали о всех вторичных сценах, на ну что Мерхольд спокойно говорит, я убрал монолог Гамлета. Вся, это как так? Хм, ну, я считаю, что 300 лет его по недоразумению считают великим какая Это абсолютно бездарная сцена, ненужное, тормозящее действие. Все были в шоке, а Мерхольд потом друзьям признавался. Говорит, представьте, как это приятно для режиссера. Я сижу в первых рядах, идет Гамлет, и в какой-то момент публика начинает понимать, что монолога быть или не быть не будет. И я поворачиваюсь к публике и говорю, выкусили? Когда он закончил эту речь, разговор о Гамлете, он уходит, и ему вслед спрашивают, а кто же будет играть Гамлета? На что Мирхольд, полуобворачиваясь, скрежещет Зинаида Райх. Храни вас